Здесь мне коротко я, скажу основное, это все полезно, чистое слово Божье, это правда или нет? Хорошо. Я не промолвюсь. Я думаю, я смысл, я могу говорить проповедь. Им плоть, что и не у нас правда, духовно, Бог дает способность проповедовать. Плоть это от мужской мудрости, духа, духовный Божий дар, использование для людей. Я потом делаю вывод. Многие крутые перевозчики, они мне говорят, я хочу поставить тебя быть пастором. Я говорю, я нет, я не хочу быть пастором. У, у Патрика много обязанностей. У Патрика мы тратим для служения. Но как бы Божья воля. Моисей. Был урок про Моисея. А его жизнь, откуда он появился, я думаю, размышлял ведь американском народе. Сколько там людей было. Моисей, он был один. Ему трудно было, ему же 80 было. Он управлял народом. Сейчас вам сколько лет? Семьдесят, для лет кому-то. 80 кому-то есть. Поднимите, кто 80 лет. Здесь один человек. Берись пока руку. Но он действует трудно, тяжело, вы это правда? Моисей, он мог, он, несмотря на его физическое состояние, Бог давал ему силу и поддержку. Его откорабляли, его кулили. Народ требовал ему него дать пищу, восставал. он все время терпел. Никто не мог быть похожим на него. Патр, как пастор в церкви, кто-то приходит, жалуется пастору, о, мне тяжело, я не могу решить, я хочу уйти от пасторства. А Моисей как, он постоянно до конца, он не отступает от этого, Мессия, он уже сильный, Бог давал ему, чтобы Бог дал вам я сегодня же дежурный, мир посуду, а там кто-то делится, снова я просто мою посуду, когда вчера, поздно вчера и сегодня я смотрю, многие хотят сейчас в церкви, Песни петь, показать свою славу. А Бог, кто готов посуду мыть? А я не хочу не посуду. Иисус сказал в своей притче, "То пять талантов, два таланта и один талант. Одному дать пять талантов. Господин поручил одному дать пять талантов, что, чтобы он принес, когда оно прибытое. Другому дам два, а тот один докопал. То же самое Если у вас один, как бы один талант, вы думаете, он не так важный. Я что, мыть буду? Я что, мыть посуду? Ой, я не буду мыть посуду. Я лучше погуляю, я лучше поболтаю. Если вы будете просто мыть посуду, не обязательно патриарство или служитель какой-то если вы будете посуду, вы думаете, что патриство намного больше, чем мыть посуду. Нет, это одно и то же. Награда та же самая. Вчера была сценка. Три дома. Я искушал из золота, из серебра, из драгоценных камней. Вы помните вчерашнюю сценку? Это важно. Это ваша вера. Не важно, чтобы... вы под руками видите красивые дома, трехэтажные. Вы хотите построить красивые дома. Вам нужно веры строить, делать можно. У каждого есть таланты, пять, два или один. Вы должны служить, трудиться, качественно. Тройте качественно из золота и серебра, драгоценных камней. Если вы хотите халатно из сена, из соломы, из глины. Иисус говорит в притче, один построил дом на камне, ветер подул и дом устоял. Есть другой построил, а так я не хочу, я просто буду развлекаться. У него нет основания. Вера есть, но нет дел, мертвые дела. Когда появится испытание, в доме, город рушится, потому что оно не было оснований. Самое важное, важное вера, желание отвать Богу служить, не верующим Как Месси, мы все, Бог не брали, он был простой поступ, но Бог его не брал. Он был вкусный и но Бог его не брал. Бог уже приготовил Аарона. Показать, что Он может что-то делать. Он вывел еврейский народ. Это Божий план. Вы думаете, что вы не можете считать, что я не хочу, я не буду проповедовать. Я не могу. Нет. Вы еще. У есть... есть время для вас. Моисей уже 40, когда ему было 40 лет. Он наступил в человека. Он убил египтянина. Но порой он хотел его убить, он бежал в другую страну. 40 лет. Он хорошо же? Нет. Он мучился, он паса Все время же. Но Бог его учил 40 лет. Представь. А ведь я не могу, я... У Бога здесь время работать, те трудно над нами, весь менялись, размешали на слово, проповедовали неверующим слово. Это будет время. Вы хотите сейчас, сейчас делать намного больше. Иисус уже учился. Рост, Харисеев, сына годы. Иисус учился. Тору, пятой книже на инзуст а Иисус на Иисус. Сейчас не знают на Иисус, Тору. Шести лет они учатся. До 13 лет они прахнут. Иисус пришел 13 лет пратного. Когда родители ушли, они вспомнили, а Они искали и нашли его. Иисус, что он беседовал с учителями, родителями. А где ты был? Я должен был в доме отца. Другие перетей. О, Иисус очень много тьма. Он старался, учился. Я много говорить не буду, я кратко буду говорить. Когда он принял крещение, когда его он повел, был в 40 дней пустыни. Я спрашиваю, ты сын Божий, ты можешь изменить этот камень на хлеб. Иисус сказал, что я могу. Он не говорил этого. Он говорит, что Словом Божьим, откуда он знал, откуда. Потому что он, когда он он учился, он молился он духовно мудрость, запоминал Слово Божье, он мог говорить Слово Божье. А сегодняшний урок о а, Мессии. А я не хочу, я хочу гулять. Мы должны учить, напоминать Слово, чтобы знать, отличать. И хочу рассказать одну историю, один сад.

Мы ну, Господь сказал Самуил пророку. Не смотри на вид его и на высоту роста его. Я отрину его. Я смотрю не так, как смотрит человек. Ибо человек смотрит на лицо, а Господь смотрит на сердце. Как вы думаете? Вы смотрите на внешний человека, высокий, сильный, грамотный. он может что-то. Но в итоге Бог, для Бога это человек не нужен. Бог не смотрит на высоту роста. Бог смотрит на сердце. Вы можете. Вы можете быть послушанием Бога и делать дело. Для каждого служения у Бога есть для каждого планы. Внешнее нынешнее время люди особенно смотрят на лицо, на красоту, на мальчика и на девушку. А Бог смотрит не на фигуру, а смотрит, какой у этого человека сердце. Бог смотрит и оценивается, оценивается по-другому, почему-то. Бог смотрит на сердце, умиренное сердце. У Саула, царя Саула, вы знаете его историю. Народ хотел его избрать. Он был высокий, красивый был. И в результате, что привело к его непослушанию Богу. Он нарушил много. Бог смотрит на сердце. Посмотри на Давида. И результат такой, он согрешил, он падал, он просил прощения от Бога. Вы поняли, вы должны благодарить за это слово. Я не могу. Вы можете что-то не делать. Не хвалитесь плотью. Бог хочет исполнить ваше духовное служение. Не верю, что не знают, и Бог даёт, чтобы вы могли рекламовать неверующим людям.